Такое ощущение, как будто нахожусь в родном Позере. Естественная речка, Москва-река. Не то, что искусственные пруды в парках. И воздух здесь совсем другой. Ну, вообще, в целом-то, думаю, люди, которые часто выбираются на природу, поймут меня в плане того, что воздух сильно отличается. Тот воздух, который в городах, и воздух, который в деревнях, несравнимо. Ну, там точно лес, как будто бы, да? Лес ведь. Нравится мне здесь, красиво очень. Что-то такое свое родное чувствуется.